Пандиджи, читайте молитвы, заканчивайте обряд. Я за ней присмотрю. Но... Заканчивай. Обряд окончен, пройдено 7 кругов. Благословите молодых. Ты? Как я здесь оказалась? Ты моя жена. Мы обошли 7 раз вокруг священного огня. Я не обходила. Я не признаю этот брак. Ты меня обманул. Обманул. Красотка, называй это как хочешь. Но обряд совершен. С этого дня ты моя законная жена. Приди же ко мне, моя супруга. Возлюбленная. Иди ко мне. Иди ко мне. Не подходи, а то закричу. Все невесты кричат в первую брачную ночь. И ты кричи. Нет, не прикасайся ко мне. Ты хочешь меня убить? Нет, себя. Я никогда тебя не признаю. Лучше умру. Ты никогда не станешь моим мужем. Ты не муж мне. Нет. Твоя жизнь теперь моя собственность. Жить тебе или умереть, решаю я. Ты вся моя. Я мог бы добиться тебя силой, но не буду. Потому что я хочу, чтобы ты была мне любящей женой. Нет. Я полюбил тебя, и ты все равно станешь моей. Ты станешь моей по своей воле. Я подожду этого дня, Гаури. Я буду ждать этого. Буду ждать. Нет. Нет. Смеешься? Хочешь насыпать соль на мои раны? Смотрю, думаю и удивляюсь. Ты нашел цветок еще нежнее и красивее меня. Но аромат его ты вдохнуть не смог. У тебя не вышло. Биния, я слышал, что сердце женщины может понять лишь женщина. Сделай так, чтобы эта девушка признала меня своим мужем. Но, господин... Никаких возражений. Я осыплю тебя золотом. Но ты должна убедить эту девушку
до завтрашнего праздника. Вот мой приказ.